Мама, мне кажется, в папу демон вселился. А у него случайно перед этим рюмки в руках не было? Я не знаю, пойди сама посмотри. Да ну только ж закодировали. Чё это с ним? Слышал, как котики мурчат? Ага. А так мурчат 40-летние мужики. Подъем, компрессор! Ну вот сколько можно храпеть? Да не храпел, я просто приснилось, что мотоцикл прогреваю. 15 лет один и тот же сон? С этим нужно что-то делать. Что? Медицина уже давно нашла решение этой проблемы. И что вы посоветуете? Будет проще найти другого мужика. Либо хирургическое вмешательство. Отрезали мне мои бубончики. Чувствую себя котом кастрированным. Успокойся, тебе просто удалили гланды. Помогло. Ну, наконец-то, сладкий сон. Правду говорят, беда не приходит одна.